Вкусного всем! Сегодня познакомимся с вегетарианским блюдом Магриба, страны, где заходит солнце. Вообще Магриб – это ряд государств. Готовить мы будем по рецепту Марокко, самой западной из этих стран. И кстати, если вы не поклонник вегетарианской кухни, попробуйте это блюдо, и вы им станете. Основной продукт приготовления – овощи, сдобренные настоящими восточными специями и лимонным соком, и запеченные в духовке, с добавкой сладких фруктов. Основной овощ для запекания это батат. Он прекрасно растет у нас в Причерноморье и уже не является такой уже редкостью. Также нужны баклажаны, лук, чеснок и помидоры. Помидоры желательно виноградные или коктейльные. Большие после длительного запекания потеряют форму. Специи: корица, кориандр, зира и имбирь. Все молотое. Если не знаете, как их смолоть в частности, зиру и кориандр я смолол в старой Немного лимонного сока. Немного кураги. Восточная кухня любит сладкие нотки. Кстати, можно заменить на изюм. Растительное масло и кинза. И кинза здесь очень хороша. Поставьте духовку нагреваться до 200 градусов и нарежем продукты. Начнем с баклажанов. Нарезать будем небольшими кубиками. Баклажаны выбирайте вытянутые и не вздутые, иначе рискуете получить вместо мякоти одни семечки. Когда нарежете все, пересыпьте солью. Немного и отставьте в сторонку. Пока будем нарезать остальное, баклажаны благодаря этому потеряют горечь. Берем батат, сладкий картофель, который, к слову, картофелем не является. Они даже не родственники. Похож, но другой по вкусу, чуть сладковатый. Кстати, чем ярче мякоть, ближе к красному, тем слаже батат. Зачистили от повреждений и нарежем кубиками, примерно одного размера с баклажаном. Лук тоже нарежем кубиками. Я для красоты выбрал фиолетовый, но подойдет и белый. Помидоры нарежем пополам, а если уже очень крупные, то четвертушки. Затем смешаем все овощи. Баклажаны перед смешиванием ополоснем, чтобы смыть соль. И приготовим маринад. Для этого выдавим свежий лимонный сок такой вот давилкой. Ложки полторы сока нам необходимо. Добавим половину масла, лучше оливкового. Марокканское оливковое масло, почитаемое в других странах мира. Добавим имбирь, зиру и корицу. Очень популярные специи в Марокко. Как и кориандру. Подсолим пару чайных ложек. И выдавим чеснок прессом. Все это тщательно вымешаем, чтобы соль почти вся растворилась. Польем наши овощи, перемешаем, чтобы маринад покрыл все кусочки. Духовка прогрелась, можно готовить запекать. Противень выстелите пергаментом и вывалим на него нашу овощную массу. Разровняем ровненько, лучше если слой будет потоньше, чтобы все кусочки получили хоть немного вкусной корочки. И отправим на час в духовку при температуре 200 градусов. А пока пропекаются, нарежем курагу мелкими кубиками. Берите сладкую курагу, восточная кухня сладкая, кисленькая будет от лимонного сока, а должно быть еще и сладко. И кинзу, не очень мелко. Она добавит ощущение свежести нашей запеканки. Через час достаем овощи и выкладываем их в глубокую миску. Так удобно будет перемешивать с курагой и кинзой. Также добавляем оставшееся масло, перемешаем аккуратно и подсолим по вкусу, если вам необходимо. И можно сразу подавать. Это восточное и очень полезное блюдо, можно подавать как горячим, так и холодным. В нем немного соли, сладость натуральная, а аромат просто кружит голову. Вкус необычный, очень характерный для восточных блюд, с нотками корицы, кориандра, зиры. Все то, за что любят арабскую кухню. Аппетитно очень. И вам приятного аппетита. Без уаль афия, что означает здоровье и жизненные силы. Что дают такие блюда, как это? А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!